Реализовать проект «Безопасный город» взяла на себя российская компания «Вега», где по условиям договора компания должна показать первые результаты в течение 90 дней. На первом этапе уже будут установлены видеокамеры на 38 главных перекрестках города. Компания «Вега» установит 90 камер двух типов. 52 из них будут фиксировать превышение скорости, а остальные – пересечение двойной сплошной, выезд за стоп-линию или проезд на красный свет светофора. В Бишкеке установят 42 камеры. 4 из них будут фиксировать превышение скорости, а остальные – другие нарушения. 48 камер установят на трассах Бишкек-Чалдавар, Бишкек-Балыкчи, Бишкек-Аэропорт Манас и Бишкек-КПП Акджол. Большинство камер, которые установят на трассах, будут фиксировать превышение скорости. Все установленные камеры подключат к системе «Призма». Она инновационная с точки зрения технологий, сертифицирована, протестирована и испытана в нескольких областях России, заявили подрядчики. Для работы системы «Призма» достаточно высокоскоростного интернета. Как и в любое новое решение, в начале эксплуатации у нас были выявлены определенные недостатки. Эти недостатки мы проанализировали и внесли необходимые изменения как в аппаратное, так и программное обеспечение с тем, чтобы снять эти вопросы на перспективу. В настоящий момент решение полностью апробировано, протестировано и соответствует ожиданиям заказчика, требованиям технического задания, даже во многом превышает его. Безопасным городом будет управлять Министерство внутренних дел. Оно, в свою очередь, будет проверять и подтверждать законность выписанных штрафов, а также контролировать их оплату водителями. Данные о штрафах и нарушениях будет хранить Государственная регистрационная служба. Копия базы данных ГРС будет храниться в Госкомитете национальной безопасности, чтобы ее можно было восстановить в случае потери. В дальнейшем вся информация перейдет в Государственный центр обработки данных. «Вега» будет получать с каждого штрафа 211 сомов. Таким образом, в компании планируют окупить инвестиции в безопасный город за 5 лет. В договоре в основном указаны именно ответственности двух сторон, со стороны заказчика и со стороны подрядчика. Основные моменты также и график в нем указан реализации, где согласно графика от 90 до 180 дней реализация самого проекта. История этого проекта началась в 2012 году. Результаты первого тендера были аннулированы, поэтому объявили второй. В январе 2015-го победителем провозгласили российскую компанию «Стилсофт Бишкек». Однако МВД не согласилась с ее условиями. Позже было объявлено, что реализация проекта займет